Jezu, Ty moim, radę spełnienia mnie nakrył, stawieniem niewinnicaj Was, bądź zasławiony Boże nasz. Tu największy nic światu, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і серце чистим заховать. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z Wami. Kościół świetnie wspominaje świętую Moniku, która zjawляła się Matce Świętego Augustyny na Zamek. Wraz z эту великую и святую будем просить Пана Бога, как мы николи не вставали в закрику у наших просьб от Пана Бога, у наших интенций, которые Ему взносим. Колести Бог справді их выслухает и принят. Перепросим Пана Бога за наши грехи, как мы могли годно вложить в эту наисвятейшую веру, никую я спробую, просячи Божьей милосердности у святых интенций, какие мы прошли дня перед Святой Душой. Spowiadajcie Bogu Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я винный, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя меня и вредна, тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, всех анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай измилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведи нас до Отца Вечного. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся. Boże, z ucieszenia zamученных Ty милосердно выслухал святую Монику, Каена со слезами на очах просила от нас целетания для своего сына Августына. Ученикам выбрать заступництва этих святых оплакивали свои грехи и открывали Твое пробачение. Проспада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, jaki z Tobою żyje i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg pracu się, jaki wieczny ja. Amen. Читання книги мудрості Сирах. Щасливий муж, який має добрую жонку, колько с его нагзен подвоится. Доставая жонка тешить мужа своего, и он досягнет полноты своего взросту в спокое. Добрая жонка – это счастливая доля, якая достанется тем, кто боится Пана. Тады задоволено сердце и богатого, и бедного, и в кожную часину веселый твар его. Любость доброй жонки приносится солодовье Божию, а ее милостью мацовая воля кости. Дар Пана – молчаливая жонка, а выхованная душа не має ціни. Любость над любостью – срамливая жонка, і нема нічого більш коштовного, чим цнотливая душа. Як сонце узиходить над вишнями Пана, так хараство доброї жонки упривожує дому її. Гэта Слово Божие. Дякую Пану. Стережи душу мою, Твоим спокое, Пане. Стережи душу мою, Твоим спокое, Пане. Пане, мое сердце не радуется, и не снимаются мои очи. Я не гонялся за великим,
что недосяжно для меня. Стиражи душу мою Твоим спокойствием, але сутешал и супаковал мою душу, як немовля отнятая от груди своей мати. Душа моя во мне, як отнятая немовля, нехай Израиль сподяется на Пана, ответу и навеки. Сдержи душу мою Твоим спокойствием. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я светлу свету кажа, кто иде со мною, буде иметь светло життя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Луки. Хвала Тобі. У той час Єсус пішов у город, який називався Наїн, і з ним ішли многі учні Ягония і великий натовп. Коли ж він наблизився до городської брами, виносили з її померлого, одиного сина у маті, яка була вдовою. І шмат людей з города йшло разом з нею. Побачивши її, пан злитувався над нею і сказав: «Не плач». І, підійшовши, доторкнувся до носилок. Ті, хто нес, спинилися і сказали: «Хлопче, кажу тобі, устань». Мертвий сів і почав говорити. І Єсус віддав його маті Ягони. Усіх же охопив страх і славили Бога, кажучи: «Великий пророк повстався от нас, и Бог наведал свой народ». И разошлась эта новина про Его по всей Юдеи и по всей околице. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сегодняшнее Евангелие говорит нам про смерть. Помер один сын, удова. Просто самое, можно так сказать, что наибольшее может спонтать у человека. И это в житті человека. И это слезы, которые важно. Сегодня мы чуем в Евангелии, Пан Ісус не проходить мимо їх, але робить великий суд. Менавіта гэта дзіцё найбольшы скарб, які мела гэта маці, яно встае, пачынае гаварыць, і попросту, як мы бачым, некаторых ахаплівае страх, а некаторыя славяць Пана Бога. Але ў другім значэнні, у сэнсе духоўным, сёння, калі паглядзім на святую, якую сёння ўспамінаем, і аб тым, што яна ўчыніла, дзякуючы сваім малітвам, калі выпрасіла навяртанне для свайго сына Аўгустына, можам убачыць таксама іншую смерць, якая, можа, ёсць у нашым жыцці, можа, не заўсёды, можа, часамі прыходзіць. Гэта перадусім грэх. Грэх, якога папросту у нашым жыцці часамі ёсць, часамі нават моцна. І Jesús заўсёды гаварыў: «Вяртайцеся і верце і ў Евангелие». І поэтому сапраўды, гледзячы на гэтую духовную смерць, варта паслухаць Jesúса Христа. І варта перадусім прасіць для сябе менавіта гэта асаблівага дару жыцця з Богом. Калісьці святы Аўгустын у сваіх вызнаннях напісаў так пра сваю маці: «У своих думках маці выносила меня на носилках,
каб Ти, Пане, змог сказати сину вдови, хлопче, тобі кажу, устань. І поэтому сапраўды маем сьогодні Єсусу Христу довірити життю. Маємо попросту не раз у сакраменті сповіді доручати наше життя. Це попросту і не завжди добре. І просить, як Єсус нам сказав, устань, хлопче, устань, дівчина, і йди до Благодарства Небесного про своє життя. Про заступництво святой Моніки, матці святого Августина, просимо Христа за усіх людей на землі. Молимося за святий Костел, как обвещаючи світу учення Христа, єднав людей у вірі і любові. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимося за всіх християн, как їх праця у Костелі і світі була оцінена належним чином. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимося за усіх матір, как Бог вислухав їх молитви, які вони узносять до Його за своїх дітей. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимося за вдовів, как вони зустріли у супольності Костола доброзичливе серце і допомогу. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимося во всіх тих інтенціях, у яких відправляється свята інша, просячи Божої милосердності. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимося за нас, удельников этой святой литургии, как мы в нашем щоденном житті содейничали усталеванию справедливости и спокою. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Пане Ісу Христе, прийми нашу покорну просьбу і про заступництво Святої Моніки, одари нас лаской щирого навертання, які живеш і благодариш про усі віки вічні. Амінь. Пане мой, все мое життя, і Тебе Твой назавсёды. Это мое сердце погляди, Ты любовь моя, одиная. Тебе оглядую, Пане мой, все мое життя, и Тебе я Твой назавсёды. Это мое сердце погляди, Ты любовь моя, одиная. Молитесь, как мою и вашу охрану, не упокойтесь всемогутые. Нехай Пан Бог прийме офряду з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Panie nasz Boże, zwyczajczy sprawić Świętej Moniki, by przyjęli przynosić Tobie chwiatniaku. Pokorna Ciebie prosi, prowadź nam nasze grzechy, dary nas zbawieniem przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z Wami, I z Duchem Twoim uwodu serca, uznосим их до Пана. podziękuję Panu Bogu naszemu. Godna это и справедливо. Zaprawdy godna weta i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, jak my zawsiody i wsiudy Tobie składali podzięku, Panie Święty Ojcze, Wszechmogutny Wieczny Boże, przez Chrysta Pana naszego. Ty przez cudowne świadczenia życia Twoich świętych, zawsiody adorujesz swój Kościół nową mocą i dajesz nam dokazy swojej любові. Приклад святых захвачує нас, а их верное заступництво нам допомагає, как мы досягнули полноты исправления. Тому за анgelами и с усими святыми мы прославляем Тебе разом с ними, устрихаем.
співаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Вярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, każuczy: «Wierzycie i picie z jego wsie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie pralita, dzieła odpuszczenia grzechów. Geta czynicie na moim pamięć». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominający śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas wodnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorno молим Ciebie, kabyś ich nas, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój rozsiedny po всім світі, удосконали Его в любові разом з Папом нашим Францишком, Біскупом нашим Казимиром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які опасную надію на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці прийшов з этого світу, і дозволимо бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юсифом і Єбраником, со святими апостолами, со святим Архангелом Михайлом, со святою Монікою і усіми святими, які з веку подобалися Тобі, та взаимно мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христови у Христе, так Его жалуюча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разусе веки вечные. Аминь. Молимся до Отца Небесного, как нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, Святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от зла. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od усякого злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою,
czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Твое благодарство и мост и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostołom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój dаю вам. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twoją wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i władajesz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И духа Твоего. Передайте ближнему знак супокою. Ранку Божий, яки вяриш на себе, Радійся, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки вяриш на себе, радійся, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки вяриш на себе, грехи свету, а дари нас упокоим. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний нареченою волею. Пане, я не бачу, как Ты вошел до меня, але скажи только слова, и будет оздоровлена душа моя. За твої приходять веры, ширим сердцем полный веры, что под видом скрытых хлеба ты слов правдивых с неба. Милость Бога воздая смело, я взглянул хлеб свое тело, нам покинув спать, как разветом нас помять. Неснародный мосты Бога, зразуметь тебе, кто может. Ты для грешных справедливый, а для добрых милостивый. Молимся. Всемогутний Боже, освящай и натхняй нас разные святейший сакрамент, які ми прийняли в день, славину святой молитвы.
как мы завсёды палали святые имя, и были щедрыми на добрые учинки, раз Христа Пана нашего. Święty Archanioł Michale, Wyraźnie nas uznawani, mów nam obronę, suprać pokusy i pastach złota ducha, покорно просим, нехай его знищить Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и ищут злых духов, якие на злобу душ снуют по свете нам. Сыне нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, усими нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Panie Jezu Chryste, присутний серед нас у найсвятейшем сакраменті, але так само, якого ми тільки що прийняли у Святої Комунії. Просим Тебе по всіх тих інтенціях, які носимо в глибині свого серця. На початок хочемо подякувати Тобі за все добро і всі щедроти, які кожного дня на нас посилають. Перепрошаємо, що не використовуємо ласку Твоїх в дорозі до святості. Перепрошаємо Тебе за грехи, якими ми кривдим Твоє найсвятейше серце. Просим Тебе в інтенціях всіх тих, кому ми обіцяли свою молитву. Просим в інтенціях тих, які благословила Свята Душа, а так само нарушає нашу ячину Білорусі, просячи спокою, правді, любові, правди, справедливості, врятування світу від епідемії, інтенції всіх хворих і лікарів, особливо з нашої пам'яті. Отче наш, который есть в небе, светись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, как в небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноваты наши. И не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Аминь. Wierzę u Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworiciela nieba i ziemi, i u Jezusa Chrysta, Syna Jego, jedynego Pana naszego, jaki był zaczęty Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zanurzony w wąskim piewacie, ukrzyżowany, pomiory, był pochowany, zeszł do otchłani na trzeci dzień woskresła wiernych, uzejrzał do nieba, siedzieć prawa róż Boga, Ojca Wszechmogącego, a tu przyjdzie sądzić żywych i powiernych. Веру в Духа Святого, святый костел католический, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Аминь. Ojcze Sprawiedliwy, daruj Tobie ciele i krew, duszę i boską najmilejszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrysta. Как
проси за грехи наши и всего свету. Будь милосердный до нас и до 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 всего свету. Отче предвечный, дарую Тебе тело и кровь, душу и возраст, милейшего Сына Твоего, Ивана нашего, Иисуса Христа, Короля России за грехи наши и всего свету. деле Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, покрывай Тебе тело и кровь, душу и возраст милейшего Сына Твоего, Ивана нашего Иисуса Христа, Короля просить за грехи наши и всего свету. дерево болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. дерево болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. дерево болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. дерево болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. дерево болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. дерево болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. дерево болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. дерево болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. дерево болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. дерево болезненной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, дарую Тебе тело и кровь, душу и возраст, наимилейшего Сына Твоего, Ивана нашего Иисуса Христа, Как просить за грехи наши и всего свету. деле Его болезненной Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его болезненной Будь милосердный до нас и до всего свету. деле Его
Будь милосердный до нас и до всего света. Будь милосердный до нас и до всего света. Будь милосердный до нас и до всего света. Отче Страстный, офирует Тебе тело и кровь, душу и душу, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Как перепросить за грехи наши и всего света. теле Его болезни муки, Будь милосердный до нас и до всего света. теле Его болезни муки, Будь милосердный до нас и до всего света. теле Его болезни муки, Будь милосердный до нас и до всего света. теле Его болезни муки, Будь милосердный до нас и до всего света. теле Его болезни муки, Будь милосердный до нас и до всего света. теле Его болезни муки, Будь милосердный до нас и до всего света. теле Его болезни муки, Будь милосердный до нас и до всего света. теле Его болезни муки, Будь милосердный до нас и до всего света. теле Его болезни муки, Будь милосердный до нас и до всего света. теле Его болезни муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. Открой вода, якая выбыла з найсвятейшего сердца Иисуса и открыница милосердности для нас. Открой вода, якая выбыла з найсвятейшего сердца Иисуса и открыница милосердности для нас. Открой вода, якая выбыла з найсвятейшего сердца Иисуса и открыница милосердности для нас. Jezu, dowierań Tobie. Jezu, święta siostra Faustyna, święty Jan Paweł II, święty Archanioł Michał, błogosławiony ksiądz Michał Zawoczko, błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz. Pomolimy się tak samo w intencji dzieci naszej parafii, które rozpoczną w tym czasie. Czas uczoby, ale tak samo za dzieci, które za tydzień przyjmą po raz pierwszy przyjmą Pana Jezusa w swojego serca, prosząc, jak nikogo wiemy Jego ze swojego serca nie wykidali, jak zawsze wiknuli się za nauką, jaką propowiada Jezus Chrystus. To spożywają moje ciało i pije moją krew, będzie mieć życie wieczne. Twoją nawolenie oddają się. Święta Bogorodica, u naszych patriotów nie porażaj molitwy naszych. Радуй всякой злой приходы, выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас научай, Сыну Своему нас отдавай. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od pożaru, głodu, wojny i zarazy, barani nas Boże, od ratunku i niespadziowanej śmierci,
Cię raczy nas Boża, my grzeszny ja, Ciebie Boga prosi, wysłuchaj nas Boże. Prosi Panie Jezu, a Twoim błogosławieniu. Tajemnicu sakramenta, błogosławiaj Maszyach Ciebie, tracić moc narodzie prawa, Bożonowy zawieke, što nam rozumnie tłumaczyć, światło wiery przyjmij się, Bogu wieczna, Bóg Ojcy, błogosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Tworcu wieczna życia, Duchu sztować pochodzić, Dawcu wiecznego światła. Modlę się, Boże, Ty w najświętniejszym sakramencie pakiną nam zbawień swojej muki. Prosim Ciebie, zapoważy nam dać nowe przedmiety Twojego ciała i krwi, tak by zawsze czuwali zemlą Twojego odkupienia, jak Ty żyjesz i władajesz na wieki wieczny.